Алабаи являются одной из национальных ценностей нашего народа, как и ахалтекинские скакуны и наши красивые ковры, их корни уходят в века. Они являются символами туркменского понимания гармонии, красоты, материальных и духовных ценностей и составляют важную часть культуры народа. Сегодня туркменский алабай признан одной из самых известных пород в мире. Наш герой Аркадаг отмечает в своей книге «Туркменский алабай» следующее. Алабай – национальное сокровище, созданное нашими предками. Наш долг сохранить его и передать будущим поколениям со всей его красотой. Алабаи глубоко вплетены в жизнь туркменского народа. Не случайно изображение алабая по имени Вепалы было выбрано в качестве символа пятых азиатских игр по боевым искусствам и состязаниям в помещениях, проведенных в столице. Это еще одно выражение того факта, что алабай с мощной, уникальной структурой тела, включая такие качества, как верность, смелость и целеустремленность, занимают важное место во всех областях нашего общества. Установка статуи алабая на перекрестке основных дорог комплекса в центре зданий различного назначения, построенных и введенных в эксплуатацию в рамках 16-го этапа развития Ашхабада, стала ясным символом всемирной любви к прекрасному алабаю, который стал верным спутником народа. Уникальность статуи известного алабая в мире тот факт, что она формирует единую гармонию с комплексом зданий в этой области, показывает высокое уважение, отданное алабаю в нашей стране. В октябре 2017 года наш герой Аркадаг принял участие в заседании Совета глав государств-членов СНГ, прошедшем в Сочи, Российская Федерация, и поздравил президента России Владимира Путина с днем рождения, подарив своему российскому коллеге алабая по имени Вепалы. Как отметил наш герой Аркадаг, алабаи являются верными спутниками и друзьями туркменского народа с древних времен. Этот подарок символизирует приверженность принципам взаимной туркмено-российской дружбы и личным отношениям лидеров двух стран, основанном на взаимном доверии. Под руководством почитаемого президента в результате успешной реализации благородной работы, начатой нашим героем Аркадагом, это является доказательством того, что национальные ценности и благородные принципы, созданные нашими мудрыми отцами, продолжаются и имеют великое будущее. В мае 2019 года наш герой Аркадаг встретился с пограничниками и подарил им 7 алабаев, близким доверенным лицам в охране священных территорий. Говоря о том, что число 7 считается священным среди туркменского народа, где бы она ни находилась, процветание увеличивается, и наш герой Аркадаг выразил уверенность в том, что эти алабаи продолжат хорошие традиции нашего народа. Отметив это, наш герой Аркадаг подчеркнул, что работу, проводимую в области обучения алабаев для службы на границе, следует продолжить. На встрече с пограничниками наш герой Аркадаг рассказал древнюю легенду о алабаях, которая дошла до наших дней с начала веков. Согласно легенде, у мудрого человека всегда кипел котел у двери. Однажды его собака пришла и снесла его котел, из которого вкусно пахло. Люди смущены. Можно ли ужинать после этого? Тот факт, что возможно с одной стороны было хорошо, а с другой стороны это было истощающим. Они наливают еду в горшок для птиц и собак, после чего становится ясно, что в горшок упала ядовитая змея. Говорят, что именно здесь происходит выражение «не недооценивай старую собаку». Это явно показывает, что туркменский алабай предан человеку и находится под его защитой. Летом 2020 года наш герой Аркадаг вышел на прогулку ранним утром с алабаем по имени Пельван в предгорье Капитага. Опыт жизни туркменского народа, который продолжается веками, доказал, что прогулки алабаев в горах способствуют улучшению их разведческих качеств. Красивые туркменские алабаи, наряду с ахалтекинскими скакунами, являются неотъемлемой частью богатого культурного наследия туркменского народа. Образование лесных зон в окружении всего предгорья и высоких склонов способствует созданию приятного климата в этих районах и улучшению экологического уровня ландшафта. Особенно утром климат предгорий приятен для всего сущего. Флора этого окружения приятно воздействует на душу человека и поднимает дух людей. Реализация благородных инициатив нашего героя Аркадага под руководством президента Туркменистана в целях поддержания чистоты горного воздуха и высокого экологического состояния здесь имеет свои положительные результаты. Следует отметить, что, как и во всех сооружениях в пограничных зонах и укреплениях страны для пребывания пограничников и проведения с ними соответствующих тренировочных мероприятий, были построены современные здания. В соответствии с международными стандартами в оборудованных зданиях предусмотрены специальные удобства для обучения алабаев с целью их использования в охране границы.
В соответствии с национальными принципами, характерными для туркменского народа, большое внимание уделяется разведению алабаев. Это увеличивает преданность алабая их владельцу. В здании Международной ассоциации халтикинского коневодства и ассоциации Туркмен-Алова и Тляри, расположенных в одном из красивейших уголков Ашхабада, находится прекрасно оборудованный музей, где хранятся ценности, связанные с историей алабая и их уникальными характеристиками. В музее важное место также отведено историческим сведениям и находкам, обнаруженным в ходе научно-исследовательских и археологических раскопок, проводимых учеными. Как известно, в нашей стране была создана Международная ассоциация Туркмен-Алова и Тляри, что обусловило последовательный и эффективный характер проводимой в этом направлении работы. В этой связи в апреле 2021 года были построены и введены в эксплуатацию структурные объекты ассоциации. Церемония открытия комплекса Международной ассоциации Туркмен-Алова и Тляри прошла совместно с торжествами, организованными по случаю открытия в Ахалском вилаяте карантинного центра, в Балканском, Дашагузском, Лебабском, Марельском вилаятах и городе Ашхабаде центров. В стране каждый год стала доброй традицией отмечать праздник туркменского алабая. В рамках него организуются соревнования с целью развития лучших традиций национального собаководства. В свою очередь, это обуславливает всестороннее развитие разведения алабаев, сохранение чистоты породы и популяризации их во всем мире. В конкурсе названия Yılın Türkmen Edermen Alabaya принимают участие частные собаководы и собаководы военных и правоохранительных органов. На состоявшемся в октябре прошлого года соревновании, организованном в рамках национального праздника туркменского алабая, признан победителем туркменский алабай Акхан, Министерство национальной безопасности Туркменистана, и он удостоен звания Yılın Türkmen Alabaya. Приятно отметить, что медаль Yılın Türkmen Edermen Alabaya учреждена для вручения победителю международного конкурса, организованного Международной ассоциацией Туркмен-Алова и Тляри. Так, победителям конкурсов, проводимых в этом направлении, торжественно вручаются медали Yılın Türkmen Edermen Alabaya. Это еще одно выражение заботы на государственном уровне укрепления позиции алабая на международной арене. Визит президента Сердара Бердымухамедова в Турецкую республику в октябре 2023 года был богат значимыми событиями и памятными моментами. В ходе визита в знак признательности за усилия по развитию двусторонних отношений во всех сферах подарил президенту Реджепу Таyyипу Эрдогану туркменского алабая по кличке Гардаш. Как отметил глава государства, храбрые и преданные своему хозяину алабаи на протяжении веков были верными друзьями и спутниками, надежными защитниками и помощниками нашего народа. Сегодня алабай является неотъемлемой частью богатого культурного наследия нашего народа. Туркменский алабай Акдост, подаренный в 2021 году президентом международных ассоциаций Ахалтекинских скакунов и Туркмен-Алова и Тляри Сердаром Бердымухамедовым, главе Республики Татарстан Рустама Минниханова, стал чемпионом России в соревновании «Среднеазиатская овчарка» по двум направлениям. 15 января 2024 года он был удостоен первой награды за чистокровность и красоту. В этом направлении придается внимание росту, весу, телосложению и соответствующим общим утвержденным требованиям овчарок Центральной Азии. 17 января 2024 года он был удостоен приза за понятливость и внимательность. В номинации «Среднеазиатская овчарка» по всей России участвовало около 200 собак. Следует отметить, что Акдост, приняв участие в выставках и конкурсах, проводивших в разных городах России, набрался опыта. На этих мероприятиях он был удостоен высоких оценок судей. Победа Акдоста в соревнованиях собак различных пород является очередным доказательством многогранности туркменских алабаев. Как видно, алабаи, сочетающие в себе такие качества, как верность, храбрость и понятливость, связывая разные эпохи и поколения, дошли до наших дней. Таким образом, проводится комплексная работа по развитию и продолжению национальных ценностей, созданных туркменским народом, внесших достойный вклад в мировую культуру. Все это является зримым подтверждением того, что государством придается особое значение обогащению в соответствии с духом времени, образцовых для всего мира принципов, созданных нашими мудрыми предками.